Счастье – это самореализация, потому что каждый из нас – индивидуальность. Мы неповторимы, у каждого есть свои главные особенности. Каждый человек принимает для себя решение и готов изменить вектор направления жизни каждый день, каждую минуту. И самое главное – знать, что все пройдет правильно. Наверное, те, кто уже с сединами на висках, те, кто имеет огромный жизненный опыт, в первую очередь заявляют во весь голос, что счастье – это любовь. Любовь – обрести, найти человека, который примет тебя со всеми твоими достоинствами и даже будет мириться с недостатками. Но как понять, что это любовь? У кого-то на это уходит даже годы. Кто-то понимает в первое мгновение, потому что мир перестает быть таким, как был раньше. Все переворачивается. Ты дышишь по-другому, воспринимаешь все по-другому в более ярких красках. И не можешь представить ни одного дня без любви. Дамы и господа, нам с вами сегодня вдвойне повезло. Потому что любовь мы увидим в сердцах, в глазах наших горячо любимых молодоженов. I know what you really want. I know what you're fighting for. 'Cause I sold my soul to the higher. Catch a feeling, let it out. I can taste it. Like chemicals in my mind. Turn it up and you would die. Maybe we're in paradise. I'm feeling like a hero. Turn it up and do or die. Everything is on the line. I'm feeling like a hero. I know that you want it all. Dreaming of the letting go. 'Cause I sold my heart to the liar. Catch a feeling, let it out. I can taste it, like chemicals in my mind. Like you mean it, play it out.